Что Бурамбаев забыл во Франции? Депутат обвинил во всем женщин, кто разгуливал голым по улице Актау, и где алматинцев кормят в бывшем туалете. Привет, с вами снова Айран, обзор за неделю. Меня зовут Маржан Ильшибаева. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, а я расскажу, что это было. Голый мужчина шокировал жителей Актау. Ролик с прохожим, разгуливающим по улице без трусов, разлетелся в интернете. Очевидцы рассказали, что в таком виде мужчина зашел в один из магазинов, разгромил там холодильник, а после преспокойно отправился на прогулку, читая вслух стихи из книги. Это все, что было при нем в тот день. Но прохожие такой перформанс не оценили и вызвали полицейских, которые все-таки заставили актаутца одеться и забрали его в участок. Слушайте, ну может зачитался человек и забыл надеть штаны перед выходом на улицу. Алматинка решила осовременить свадебные традиции и бросила незамужним подружкам вместо букета сумочку Прада. Внимание! Раз, два, три. Тогжан, так зовут невесту, рассказала, что ей хотелось сделать свадьбу особенной. А бросать букет слишком банально, ну а сумочка Прада и оригинальнее, и дороже цветов. Журналисты Тенгри Ньюс узнали, что сумка из этого видео Prada Re-Edition 2005 стоит примерно 625 тысяч тенге. Можно представить, как обрадовалась подружка, которая ее поймала. А что на этом, то и получили гости в качестве туйбастар. Наверняка тоже что-нибудь не банальное. Кольца Cartier для дам, роликсы мужчинам. Ну и шымкентцы тоже отличились на этой неделе. Чиновника, который оказался замешанным в коррупционных делах, задержали прямо во время совещания в акимате. В тот момент, когда аким города Габит Сыздыкбеков как раз обсуждал с подчиненными пагубность коррупции, в кабинет внезапно вошли сотрудники антикоррупционной службы. Әріптестер, білесіздер, мен келгеннен бері бүгін ровно 5 ай болды мен тағайындалғаныма. Сіздерге айтып келе жатырмын. Адал істеуді сұрап жатырмын. Адал істеңіздер деп қайта айтуын білесіздер. Үлкен нәрсені қалдырып, қазір жаңадан бастаңыздар жұмысты. Шын адал ниетпен. Бірақ өкінішке орай сол айтылып жүргеннің бәрінде арамызда сатқындар бар. Айтқан сөзге, уәжге тоқтамай, өткен жылдан бері қаншама осы әңгімені тыңдап отырып, артымыздан пышақ тыққанмен бірдей. Всем оставаться на своих местах, работать в антикоррупционных службах. Назад Мухтар Чевыда, меня зовут Викмурат Кузаев. Вы в следственном управлении. Вам необходимо с нами проследовать для проведения следственных действий в рамках возложенного уголовного дела. Имеет соответствующее постановление. Ребят, Эффектная отработка антикора, ничего не скажешь. Ну а то, что это кино выглядело слишком постановочно, не страшно. Чиновники не актеры все-таки. Впрочем, не все. Ведь играл же исполняющий обязанности главы управления жилья Азат Мамынов роль порядочного госслужащего. Но теперь его разоблачили. Мамынова подозревают в хищении 120 миллионов тенге. На эти деньги должны были проверить дома на сейсмостойкость. Так что в следующих сериях, возможно, покажут эпизоды о расследовании и судебном процессе. Проверки сейчас идут и в акимате Кунаева. Там тоже, видимо, не сильно экономят бюджетные деньги. Например, в прошлом году, пишет телеграм-канал Егов Пресс, акимат потратил почти 1 000 000 тенге на 2 кресла. Кому они предназначались, не сообщают. Но в акимате уже начали проверку, в том числе в отношении руководителя аппарата. Есть подозрение, что проверяющим стоит поднять счет фактуры и на другую мебель в этом акимате. Если стулья за 1 000 000, то за сколько они покупают столы и шкафы для документов? Несмотря на то, что зима близится к концу, погода продолжает подкидывать испытания казахстанцам. В Актубе на неделе прошел сильный буран. Ветер сносил крыши с домов, валил деревья, обрывал линии электропередачи. Сейчас
кондеры упадут. Вот это задевает об кондиционеры. Уже кондиционеры ходуном ходят. Несколько районов города остались без света, в аэропорту перенесли рейсы, а школьников и студентов перевели на дистанционку. Добираться в такую погоду, что пешком, что на транспорте, определенно было опасно. Вон как одной машине ветер сорвал капот. Не все герои носят плащи. Это в очередной раз доказали спасатели из Актубе. Во время все того же бурана стало плохо жительнице одного из сел. Чтобы доставить пациентку в больницу, честники воспользовались вездеходом. Но даже с его помощью быстро добраться не получилось. Видимость на дороге была практически нулевая. Спасателям пришлось поочередно бежать перед транспортом, показывая водителю путь посреди всего этого апокалипсиса. В итоге медики преодолели пешком 18 километров. Как пишет местная газета «Диапазон», пенсионерку все-таки привезли в больницу. А к другому пациенту из Актубе врачи добирались буквально ползком. Дело в том, что коммунальщики, видимо, из-за непогоды попросту не смогли очистить от снега улицы. Жете алмай жатырық. Киімізде қалып қойып жатыр ішінде. Так, біз сіздер үшін жұмыс жасап жатырмыз. Видео с казахстанской спящей красавицей рассмешило пользователей интернета. Маленькая девочка, отчаянно сражавшаяся за каждую минуту отдыха, решила все-таки досмотреть свой сон, стоя на улице. Сабақты қоя тұрамыз, біз бір жұқтап алайық, сосын барамыз сабаққа. Ұйығымызды қандырып алайық, тұрып осылай. Тұрып та ұйықтай саламыз далада. Деко. Күнде осылай өзі, яттағы өзі мектептен. Тұрш жүрі көзінді аш, қумай. Не бәле мынау? Аязда қатып қалған адамдар құсап. Малышка не открывала глаза, даже когда мама взяла ее за руку, чтобы отвезти ее в школу. Неизвестно, пришла ли в итоге девочка в тот день на занятия или родительница сжалилась и оставила уставшего ребенка дома. Комментаторы тоже советовали дать школьнице выспаться, а некоторые рекомендовали проверить ребенка на уровень железа в крови. Необычное кафе в центре Алматы удивило горожан и гостей города. Правда, эмоции были отнюдь не позитивные. Посетители пришли в шок от того, что забегаловка работает в туалетной будке. Қалада келе жатқанбыз ғой, мына жерде туалет бар екен да. Туалет бар екен, бірақ істемейді екен да. Әдемі жасап қойыпты да. И мына жерде меню ғой, ресторан. Мына жерде мына жақтан кіресің, сиесің. Это кафе находится недалеко от Дворца Республики и существует, кстати, уже как минимум 4 года. Интересно, что за столько лет владельцы не сняли даже опознавательный знак уборной или решили сделать это своей фишкой. Отзывы о заведении в приложении Тугис тоже не очень хвалебные. Люди жалуются, что в туалете, в кафе работает грубый персонал и еда там несъедобная. В Акимате же заявили, что общепит находится на частной территории и работает абсолютно законно. А кому надо по нужде, то рядом есть уборная, где внутри все соответствует вывеске. Депутат Мажилиса Анас Баккожаев нашел причину семейных ссор и неурядиц. Он заявил, что семейные конфликты случаются от того, что у женщин слишком длинный язык. Но за своим-то языком мажилисмен точно следит, поэтому законопроект, который предусматривает ужесточение наказания за бытовое насилие, Баккожаев все-таки поддержал. Правда, с оговоркой. Заң жобасы бойынша айтылған ұсыныстарды толық қолдаймын. Мына еркектің ең сорлысы ғана қол көтереді ғой әйел адамға. Дегенмен де мына ұрыстардың бәрі бірден мына ұрудан шықпайды ғой. Кішкене ерлерді де кішкене түсінуіміз керек. Басында жанжал туындайды, сол жанжал неден туындайды? Әрине әйелдің тілінің ұзындығынан. Енді әйел адамдар кешірсін мені. Бірақ ондай да фактілер бар. Қазақтың сөзі бар. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс дейді.
Болмаса ерге жаққан әйел елге де жағады дейді міне. Специалисту по женщинам Анасу Бакужаеву посмел возразить замминистра внутренних дел Игорь Лепеха. Он заявил, что дело не в том, кто зачинщик ссоры, а в том, что конфликт нельзя решать насилием. Виноват тот, кто ударил, подчеркнул чиновник. Что думают об умозаключении своего коллеги-депутаты женщины, неизвестно. Решили промолчать от греха подальше. Интересно, что думает Анас Бакуджаев о том, что в прошлом году от рук семейных агрессоров в стране погибли 69 женщин. Наверняка не держали язык за зубами. Или я сейчас лишнего сболтнула, господин депутат? Стало известно, как обустроились в Париже казахстанские собаки, которых президент Токаев подарил Макрону. В прошлом году во время официального визита в Казахстан французскому президенту показали 2 щенков породы Тазе. Эммануэль Макрон остался в восторге от казахских борзых, и Касым-Жомарт Токаев пообещал, что сделает коллеге подарок. Слово свое наш президент сдержал. И теперь 5-месячные щенки живут в Елисейском дворце вместе с лабрадором Немо, которого семья Макрон взяла из приюта несколько лет назад. Кстати, назвали щенков Жюль и Жанна. В Азербайджане прошли президентские выборы, и победил на них Ильхам Алиев. Не то чтобы это было неожиданно. Ильхам Алиев уверенно набрал 92% голосов и обошел 6 соперников. Это 5-й его срок на посту президента. Лидеры разных стран спешат поздравить коллегу с этой победой. Касым-Жомарт Токаев тоже звонил в Баку, пожелал новоизбранному главе Азербайджана всяческих успехов и процветания азербайджанскому народу, который так единодушно и преданно выбирает президентов из одной семьи уже несколько десятков лет. В 2003 году Ильхам Алиев сменил на этом посту своего отца Гейдара Алиева, который до этого правил страной 10 лет. Кайрат Боронбаев собрался за границу. Телеграм-канал Урда.кз сообщил, что бывший сват бывшего президента Назарбаева примет участие в 48-м конгрессе УЕФА в Париже. Владелец футбольного клуба Кайрат, бизнесмен Боронбаев, является еще и членом правления фонда УЕФА для детей. Знают ли об этой командировке за пределы Казахстана в Комитете уголовно-исправительной системы? Напомню, в конце прошлого года Кайрат Боронбаев, которому дали 6 лет за хищение, вышел по УДО, и остаток реального срока ему заменили на ограничение свободы. А это предполагает, что осужденный бизнесмен постоянно должен быть по месту прописки и отмечаться у участкового. Или в законе прописаны исключения, о которых мы не знали. Карагандинцам не дали провести пикеты за переименование проспекта Назарбаева. Дело в том, что 8 местных жителей одновременно подали заявки в акимат на согласование одиночных пикетов. Их требование – вернуть проспекту Назарбаева старое название – Бульвар Мира, которое было до 2019 года. В акимате активистам отказали, объяснив, что именно в этот день коммунальщики запланировали чистить город от снега, и стоять в этих местах с плакатами будет нельзя. Но тут же замакима Караганды успокоил людей, пообещав, что без пикетов и митингов улицы Назарбаева переименуют. Вопрос только когда. Может быть, это планируют сделать после того, как снесут все памятники отмененному Ельбасы? А что вы думаете о переименовании проспектов Назарбаева в стране? Пишите свое мнение в комментариях. Это был Айран. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не пропускайте наши новые видео. Пока. Напоминаю, что вы можете поддержать нашу редакцию с помощью Каспи QR на экране или по ссылкам на Patreon и Каспи в описании к видео. Благодарим тех, кто уже это делает. Это важно.